Не успел Еще Спасибо. раз объясним На левой ягодице Рождество, правда, католическое. Сегодня 25 декабря. И художник Александр приурочил открытие своей выставки, лежащей, Именно к этому сроку почему-то. Ну, я навіть сам не знаю чому, але це вже така традиція склалася. Я пам'ятаю, що перша моя персональна виставка в Москві, якою відкрилася, до речі, галерея Гельман. Вона відбулася у Різдво, католицьке Різдво. Мій перший... то, ти, то вже традиція. Я не знаю. Чи... Мій перший персональний проєкт в Центрі сучасного мистецтва Московського теж був Різдвяним, 27 він грудня. Відкрився і сьогодні 25-й -е у нас. Мабуть, щось в цьому є, бо мені здається, що я такі роблю виставки, які є різдвяними, вони щось прикрашаються. Ось оці килимки такі, парча там, ну, не знаю. Але я не певна, что самая тема этой выставки вона достаточно рездвяная. Ну в, в тих э, тоже не была рездвяная тема, але такой загальный стан. Э, с моей точки зрения это все-таки действительно рождественское что-то. Вот это вот поблескивание слегка напоминающее нотный стан, из которого рождается музыка минувшего барочного, лубочного, прекрасного прошлого, незаметно переходящего или подводящего к этим работам. Почему так блестит? Ну, фольга такая, блестит она. Блестит фольга, вообще блестящая, металлизированная. А какая взаимосвязь между блестящей фольгой и темой обнаженности? А вот никакой. Дело в том, что я повесил тут эти полоски, чтобы визуально оправдать то, что коврики будут висеть высоко. Ну вот как вот эта вот тема все-таки блестящести соотносится с темой обнаженности? Это украшательство, при украшательстве. Хотя с моей точки зрения тема обнаженности, обнажения противоречит с этим блестящим, который идет сюда? Или оно случайно, просто так декоративный момент? Функционально, я сказал, чтобы коврики не украли. То есть к работам они не имеют отношения? Эти вот штуки нет. А, хорошо, почему э, такой вопрос, и люди недоумевая дергали меня за локоть и спрашивали, почему только три работы, целая выставка и три живописных работ, не мало ли? Ну, дело в том, что это как бы одесская привычка, придя, придя на выставку, хотите видеть картины. У меня сейчас в мастерской достаточное количество картин, чтобы завести все это пространство, но я хотел показать не картины, а некую идею. В принципе, это такая локальная культурологическая идея, она могла быть темой какой-то статьи в каком-то там семиотическом сборнике, она могла быть темой какого-то сообщения на какой-то культурологической конференции, но она стала темой экспозиции. Но в в последнем интервью Лотман говорил о том, что они 20 лет там, в тартовской школе пытались внести в науку элемент случайности, а сегодня речь идет о том, чтобы, очевидно, произошло какое-то новое сближение искусства и науки, потому что искусство в своем самоописании уже давно использует научный аппарат. Вот, а возможно э, как бы сближение будет встречным. Вот. В данном случае здесь не просто использование научного аппарата в описании, а здесь э, некая вот маленькая научная идея. Какая? Но речь идет о том, что э, тема, лежащей обнаженной, появляется в европейском искусстве в эпоху Ренессанса, но... Э, тысячелетия жесткого табу, которое христианство наложило на эротику. Эта эмансипация эротики была лишь частичная. Она нуждалась в каком-то таком эфемизирующем дискурсе, отнесении вот этой ноготы куда-нибудь, в вот либо в миф, либо в область аллегории, либо в древность, либо на восток. И этот эфемизирующий дискурс задавался фоном. До XIX века, когда произошла эмансипация живописного языка, если раньше эротическое какое-то начало получало санкцию на существование со стороны мифа, либо пространства, либо времени, то начиная с XIX века она плоть женщины получает на право быть изображенной от плоти живописи и отпадает нужда в пейзаже его заменяет реальный интерьер мастерской где натурщица позирует художнику а пейзаж вытесняется на поля культуры, вот как бы в некие пограничные области, которым становится гобелен, который в это же время становится модным вешать над кроватью, э, и э, тем самым э, проецируется состояние вот такой вот некой Венеры там или Данаи, лежащей на некоем таком пейзажном или интерьерном фоне э, с, э, с какими-то стафажными, может быть, фигурами. Вот. И тем самым э, Кровать возвышается до степени ложа. Так длится некоторое время, потом это адаптируется обыденным сознанием, и коврик вытесняется в детскую. И далее поколение детей, выросшие под ковриком, просто э э реализуя некие там интенции дипового комплекса, э первым делом стремятся разделаться с навязанным миром взрослых, вот такой вот э, императивно навязанной визуальной доминантой, и, вот, и исключают э, такой гобеленовый коврик из интерьера современной квартиры. Я пытаюсь восстановить это единство, я пытаюсь как-то э, препарировать и расслоить дискурс. Э, таким образом, э, в экспозиции появляется витрина с медицинскими инструментами с хирургическими инструментами. Это как бы знак неких возможностей. Над ней я вывешиваю золотой экран. В принципе, речь идет о том, что вот такой визуальный ряд имеет две возможности, быть, две основные возможности быть продолжен. Либо в сторону переноса фокуса внимания на аналитическую сторону проблемы, на момент действительно хирургии по отношению к дискурсу и дальнейший дискурс выстраивается по э, исходя из метафоры вот этой хирургии. Либо, ну что такое золотой экран, в данном случае это отсылка некая к Шпенглеру о том, что вот мистическая душа, магическая душа э, в качестве фона, опять-таки проблема фона, в качестве фона пользуются золотом, поскольку золото это вообще не цвет, золото это некая граница реального мира и реального. Одновременно Шпен, Шпенглер пишет, что вот одновременно со схизмой в культуре происходит схизма в религии, и когда распадаются там, православный и католический мир э, исчезают из европейских картин золотые фона то есть это некая иная возможность э, золотой фон э, это возможность ну например рассказать какую-то историю, магическую историю, в которой, э, ну, подобно какой-то Борхесовской схеме, лежащая обнаженная, и ее фон найдут друг друга. Но с, интересно то, что, открывая одновременно обе двери, я тем самым обе и закрываю, и, в общем-то, в целом, как мне кажется, выставка свидетельствует о переживаемой современной, современной культурой кризисе. thank <laughs> you